Ассаламу алейкум, друзья! Приветствую вас на своем канале. Очередное видео у меня. Сегодня такое видео у меня будет, как распознать драгметаллы. Вот у меня корпус часиков, которых я нашел, когда делал коп. Вот. И меня терзают смутные сомнения, что это часики, то есть этот корпус золотой. Ходил я эти лавочки ювелирные, чтобы спросить в магазине. Есть такие лавочки, где золото продают. Ну, они мне отворот-поворот, мол, не скажем, не посмотрим. Вот. И сегодня у меня видео такое как мне подсказали люди, что надо сделать. Прислали такую жидкость даже, которая поможет нам опознать, драгметалл или нет. Вот в таком флакончике. Столько, наверное, он уже, товарищ, который мне прислал, я уже использовал, наверное, скорее всего. Вот. Сейчас будем смотреть. Для всего этого мне нужно было взять пилу или ножик. Или ножик чем-то натереть корпус надо первым делом. Вот то, что мы сейчас и сделаем. Натираем корпус, сделаем тут местечко, чтобы пыльца появилась. Хорошенько я поработал над ней. Сейчас покажу, если видно будет. Вот здесь сделаю надрез. И сейчас что делаем? Открываем. С этой жидкостью было бы нормально иметь перчатки, но их у меня нету. Я с первый раз открываю, поэтому буду чуть осторожным, чтобы не сломать. Вот. Берем и смазываем капельку. Ждем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, я думаю, сейчас это слишком мало. Надо чуть-чуть побольше взять. Вот сейчас. Вот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И протираем. Цвет не меняется, никакого пятна я не вижу на металле. Как было сказано, если на металле появится черное пятно, то это уже будет не золото, не драгметалл, короче. Металл как был, так и остался. Желтого цвета. Значит, исход из этого это золото. Корпус часов золотой. Вот такие дела. И сейчас еще раз проверим для точности на другой монетке какой-нибудь. Хотелось бы мне посмотреть. Так, вот один злотый у меня польский. Вот один злотый польский. Сейчас будем смотреть на нем, что получится у нас.
Вот, сделал я здесь тоже. Напилил. Вот, и капаем. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И убираем. И вот на монете, на польской монете, черное пятно. Сейчас покажу. Это говорит о чем? О том, что... Думаю, видно, нет? Видно, вот видно черное пятно. Так вот, и сразу вот и не видно, наверное, но я вот вижу, вот черное пятно появилось вот в надрезе, которым я сделал. Когда отсвечивается монета, вот черное пятно такое появляется. Вот. Даже проделываю с другой стороны для уверенности. Вот, снова я вот делаю. К сожалению, как называется жидкость, я не знаю. Какая-то кислота это. Ее ювелиры используют. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот когда я уже считал до 8, уже я вижу вот это пятнышко, как темное появляется на монете. О, не видно было. Вот. Когда я считал до 8, вот я говорю, повторяюсь, появилось вот это черное пятнышко. А тут отчетливо видно, что это пятно есть. А здесь на часиках этого пятна я не вижу, черного. Вот. Сейчас я все вам показать. Попробуем потянуть. Сфокусируйся. Вот такие дела. Вот на этом все. Это был мой первый опыт. Я смотрел первый раз. И результатом доволен. Всем спасибо, кто был на канале. Подписывайтесь на канал. Если кому что будет интересно. Наверное, это серная кислота какая-то. Желтого цвета. По-моему, серная кислота это. Желтого цвета. Вот такие дела. Окей, на этом все. Удачного копа. Подписывайтесь на канал. Всем всего хорошего.